Меня никто не ждет, а лишь наоборот. Меня всегда ругают и ругают. Ну что, не ждали? Да. Я пришла и слякоть вам принесла. Что ж вы, что вы делаете? Вы же на праздник к нам пришли. Сколько лет живу на свете, никто никогда меня в гости не звал. Никто мне не радовался. Я вам можно? Радуюсь. Вы меня не звали? Да, вы об этом горько пожалеете. Я вам весь праздник испорчу. Я вашу золотую осень проучу. Чтоб не зазнавалась, а то ишь, ей стихи читают, песни ей поют, все ее любят. А я вот возьму ее и заколдую. Не надо. А я сама такую слякоть разведу, что она у меня из золотой превратится в дождливую. Так, где это моя слякоть? Где она у меня? Тут нет, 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 нет. Ой, ой, ой. Вот она. Вот она, гостья. Вот. Ты уже здесь. Вот тут так рано падает. Сейчас я слякоть разведу. А ей скажу, что это раствор красоты. Я тут, красавица. Тут. Для тебя подарочек. Какой? Волшебный раствор красоты. Выпей, еще краше станешь. Не надо. Не надо. Засыпаю. Ой. Ура! Получилось. Теперь ваша осень станет сырая, мокрая, противная, промозглая. И ее никто не полюбит так же, как и меня. А расколдовать вы ее сможете только тогда, когда такую мокрую, сырую, холодную полюбите и снова на праздник позовет. Но этого не будет никогда, потому что люди, вы все одинаковые. Вам бы лишь бы тепло и сухо было. А я вас сейчас заморожу. Холодно. Что ж ты делаешь? Ты же на праздник пришла. Ты дети праздник исполнил. Ну не волнуйтесь, у меня и для вас подарочки припрятаны. Такие сладкие. Конфет все любят? Да! Ой. Был Сникерс. А стал Насморкс. Угощаемся. Конфет большая, на всех хватит. Не, мы не хотим. Мы читаем. Ваунти. А стал Чихаунти. Обчхи! Ой, я заболеваю, кажется. Что же тут происходит? Ребята, как же нам осени помочь? Как нам осень вернуть такую яркую, красивую? Кажется, я придумала. А давайте мы с вами потанцуем для осени.